Привет. Как тебе первый тайм в исполнении вашей команды? Слушай, ну вот это превращается в то самое интересное дерби, да, как до этого был Амкал Куброс, как тут у нас Бойс и все в этом духе, то есть Спартак ЦСКА. Ну, вы видите, искры летят, приятно смотреть. Ваши тренеры были крайне недовольны судейством в первом тайме. Что скажешь по судейству? Да нет, не надо, ну, может быть, они что-то видели в каких-то мельчайших деталях, может быть, возле бровки, какие-то моменты, но это же медиафутбол, все прекрасно понимают, да, будут все толкаться, будут бить, будет много накала, много эмоций. Чего не хватает для гола? Вам? Наверное, напора. Побольше напора, побольше нам надо атаковать именно игроков с мячом. Спасибо, удачи во втором тайме.